Я работал на чужой переводом, в оперативниках, в старшей операции отделения. Мы пускали станцию после аварии. Я заработал руку инвалидности там же. У меня были, было подчинение три оператора на третьей очереди. Они работали, заработок у них был меньше. Мы работали одинаково, по вахтам, ровно-ровно два года, два года и три месяца. Они mm -hmm. проживают в городе yeah. Киеве. У них пенсия 2700, у меня пенсия 800. Простите, пожалуйста, в каком году вы вышли на пенсию? Когда вам оформили я, пенсию? Я не оформлю пенсию в 93 году. Вот. А вашим году... коллегам, которые с вами и были? инвалидности. Вашим коллегам в каком ну, году? Ну, у них 91-92. Значит... Да, и раньше, на год, на два. Но у меня еще. Дело в том, что пенсионный фонд у нас и пенсионный фонд Первомайский, Братская, вокруг, это большие разницы. В каком плане? А потому, что у нас единая база. база. Я... В, плане, в плане, да, в плане экономики. Раз у нас единая база, единое назначение. В плане экономики. Скажите честно, в конце года вы получаете за экономию времени? Мы за какую за экономию? Ага. За какую? За то, что это сам Да, мы получаем за экономию. Мы сэкономили на том, что я вам сказала, 92% у нас обслуживается пенсионерам на банках, и мы сэкономили пенсионному фонду 2 миллиона. А получаем мы за плату, как все обыкновенные бюджетники, у нас заклады, у нас другого не дано. Делся, пенсии, да? как, вы, вы понимаете, мы сейчас будем говорить Деньки ни о чем. Делаем, Давайте делаем, так, хочу... вы придете, пожалуйста, ко мне на прием, мы с вами возьмем ваше пенсионное дело. Если это будет необходимо озвучить для всех, мы озвучим его через прессу, если вы разрешите. Но сейчас это мы с вами разговариваем, как, простите, а глухой снимем, Потому что вы говорите одно, это надо ввести цифры, надо ввести пенсионное дело. Еще вопросы у а кого? Пожалуйста. А я так рад. Но вы отчасти, будем говорить, немножко э, вводите в заблуждение народа, потому что в суде рассматривается вопрос о перерасчете пенсии. Суд не рассматривает вопрос о назначении пенсии. Конечно нет. Не рассматривает. Конечно нет. Значит, э, в то же время суд э, в своем постановлении выносит, э, ну как бы, обосновывает право получения человека пенсии в том размере, который предусмотрен в закон. Вот скажите, будет ли после апелляции, в Одессе, как вы подаете, значит, будет ли назначена пенсия человеку в том размере, в котором положено по закону? Я поняла. Значит, все будет зависеть от решения суда. Как вот суд пропишет констатирующие части, вот так мы будем и работать. Если суд напишет, что надо выплачивать, будем выплачивать. Если суд напишет, что только часть, мы выплатим часть. Все. Это все в решении суда. Это юридическая норма. Конечно. yeah <laughs>

Значит, цесы. Валентина Федоровна, если у вас есть какие-то претензии, пожалуйста, напишіть, это все. Я не знаю, что ты написала самую. Но давайте я не буду озвучивать ситуацию, которая была с вами. Ну, пожалуйста. Или надо озвучить. Заходим забрать. Я опять вас призываю к порядку, почему. Это вопросы сейчас, восвысказывания, накипело, здесь поверьте, у всех есть. Конечно. Да. И больно этот вопрос решается, когда приходишь, чтобы порешать вопрос, слава богу, что нам теперь уже не говорят, я тебя туда не посылал. Уже такой уже нет, как у чиновника. Сейчас они уже по-другому это, как говорится, относятся к, к участникам в последней в Вот. Но я вас призываю здесь. Если вопрос не решился и вас не удовлетворили, или здесь, как я сказал, что суд или что, суд единственная инстанция, которая, если вы не нашли общий язык с пенсионом, с каким-то другим, вы пишете заявление, подаете в суд все это название, и суд уже заставляет их тогда делать, если что-то они неправильно сделали. Если, как опять же, вы посчитали, что это неправильно без суда, есть стоящие инстанции, Николаев-Киев, вы пишите туда письмо, ставите в известный сюда, и бумага уходит туда. И на основании это отвечается на вопрос. Это естественный процесс везде, как они правильно Запрашивается Запрашивается они чиновники. Естественно. Поверьте, что просто мы здесь кричать сейчас на них будем, можем закидать помидорами, можем хоть чем-то. Но это не поможет. А Получается, не положено. Положено. Надо, решать. надо решать вопрос пришли бы кричать мы сейчас, сейчас накричим друг друга кулаки вовьем, нам лет вот тут единственное сердце тяжело будет и все. Вот тут видите, давайте решать этот вопрос. сказали, задали. Не получился здесь вопрос. Придите, вам назначили встречу. Вот если этой встречи не будет, я откажусь. вот тогда другое дело. Да. Вот такой, смотрите, суд ссылает, а суд решил там сделать, взять при доплатить. Почему суд делает по закону, получается? Правильно? Суд решает это по закону. Оттуда... На то он и суд, что он решил наши с вами проблемы. Я ну, что давайте, я же вам объясняю вначале, что у нас. Я, да, я отвечу. Это вопрос. Отвечу, почему опять продолжение того, что я сказал. А что суд а, и все остальное. Ну, могу единственно сказать так. Здесь есть судей, да. значит, я могу сказать так. Да. Сколько судей, столько решений. Юристы здесь не дадут собрать. Закон а закон один. Да. Закон один. Он как и так, и так, мы же судимся с пенсионным, тоже много дел. Единственное, что здесь было правильно сказано одно. Согласно действию закона. Вот я вам задаю вопрос. Вы не согласны? Суд подали, суд признал, например, что обязаны им они пенсионеры перечислить. Саки то Правильно здесь сказано. Сразу они выполняют, они не выполняют. Это они показали. У них предписано. Они должны подать апелляцию. Если эта апелляция не проходит, тогда выполняется решение суда. И потом уже, если, опять же, пенсионный высший орган в Киеве посчитает, что все-таки суд неправильно принял решение, они уже подают встречу, уже другое. Но выплаты, выплаты происходят. Это вот ответ на ваш вопрос. Вот это. это здесь, никуда мы не везет, это атрибутика. Мы сейчас, когда судились, у нас есть люди, которые мы прошли три инстанции. Уже все документы в Киеве находятся. И так также рассматривается, Уже каждый юрист говорит, так, посылают сюда запросы, они отвечают, и юрист и, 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 и начинает перелистывать каждую бумагу. И они начинают, потом определяется это, э, решение. Поймите, что без них они в любом случае, они бюрократы, они бюрок, как чиновники, говорят. у них есть бумажка, выполняется, нет бумажки, извините, водитель. Почему я как раз я вам и говорю, если какой-то вопрос возник, или вам не решили, напишите заявление, потому что здесь представитель власти скажет, на любое письмо что? Должен быть ответ. Если нет ответа, они уже привлекаются, уже по своим административным, уже решили, их наказывают, решают и когда написано, если мы с вами кричим ничего, почему я вам говорил, есть организация еще есть представители, есть депутаты, которых вы избирали, которые на каждом участке, они отвечают, у их, их, их обязанности есть решать ваши вопросы. Понимаете, вот это когда все вместе, и когда то, тогда вопросы могут решиться. Крики, все это уже не поможет. Поймите, что время, законы, все меняется. Раньше было, можно сказать, КПСС, кто был? Вы это вот так написали, а что, голос крутили, нафиг да, следующий. Сейчас уже не другое. Сейчас дискуссии, беседы, разъяснения. приходить к общему мнению. Вот признать, вот, что вы сейчас называете. <говорит> Саша, правильно я говорю? Скажите, Саша, пожалуйста. Внимание. Да. Дело в том, что представляете, вот эти вот, пересуды, суды. Ваши, представляете, пенсионные дела делаются махинацией, способом. Интересно. Я объясню вам. Я два показателя. Знаете что? Секретарь. ДСК. Правильно. Вот. Другой. Начальник участка. Первый список плюс Чернобыль. У него меньше, чем у секретаря. А на что? Второе. Значит, было еще скорость, что доехать. Вам приходило мужик. Два друга. Они сидели, как по Один живет в Желегранском, другой в Александр. Они как здесь поехали на Воркуту, пробыли и месяц тут приехали. Бас, шли, сон, <рly> <рly> сон. У него в У 800 в Александре, в сельской местности. У нашего, представляете, он еще работал на станцию прямой приработать. Потом еще знак почета ордена.

703. Это было в Советском, Советском. Союзе. А, а. тогда, 겉унда... тогда такой пенсии тогда был не было. Тогда, тогда не было, тогда было. Когда не тогда было. такой пенсии. Был потолок максимальный 150 рублей. Это, это а было в 2003 году. это не Молдавия. Это же Ну, давайте, если вы задали вопрос, я на него отвечу. Значит, с 1 января 2004 года вступил в действие закон номер 1058 9 июля 2003 года, принятый Верховным Советом. Он называется Грозного державная державное для страхование. Согласно этого закона существует порядок расчетов, где мы берем в 5 лет до 1 июля 2000-го на выбор каждого человека, который он считает для себя самые более всего выгодные. Это может быть одна справка, две, пять и сколько угодно, потому что человек выбирает выгодный вариант. И плюс первый Абсолютно весь период. У, подождите, у каждого существует свой коэффициент, потому что каждый человек работает на разных работах. Имеет большое значение период выхода на пенсию. Если вы вышли, вышли на пенсию, в на четвертом, пятом, шестом, седьмом. И на 1 января 2008 года мы абсолютно всем по базе пересчитали на сумму средних по государству 928 гривен 34 копейки, то следующий год у нас пошел 1197,94 1550-28, прошлый год, и этот год у нас идет 1981-92 копейки. То есть если я при одинаковых показателях у вас и у этого человека, но вы вышли вчера, а он водит сегодня, у вас размер пенсии будет разный на гривен Совсем это правда. Минус плюс. Нет, нет. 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 Конечно, Это вопрос общий. Это не вопрос для дарного сегодняшнего заседания. Точно так же, секретарша, если она вышла вчера на пенсию, то сегодня у вас будет больше, чем у нее. А если она, наоборот, вышла сегодня, а вы вчера, то будет больше у нее, а не у вас. Я же у нас цифры, от которых мы отталкиваемся. Они тут разные. Тем 300 триста, четыреста. Субтитры